говорим о подвеске. Вот что тебе не нравится в твоей подвеске? Вот прям конкретика. Вот что не нравится, замучил, там, добило меня это, не знаю, что с этим делать. По поводу подвески и всего остального, хочу сказать то, что я об этом ничего не знаю, потому что ничего не ломалось, все работает. И Ничего не работало. Ничего не работало, все ломается, да. Молодец, да. Все классно. И отдельно хочу сказать то, что вот когда снег был недавно, намело так, что я выехал по дороге, на которую замело, и я остановился, потому что я уже толкал снег. Снег был до фар. Я вышел, прошелся метров 150, увидел машину, которую я не видел сразу. Там стоял танк 500, и он тоже встрял. Я не доехал до него 100 метров. Класс? С передним приводом. Конечно. Вот. А в остальном колодки мне свистят, мне не нравится. Колодки. А когда не свистят те колодки? Ну, да причина какая? В теплое время, не зимой. Зимой не слышу вообще. Зимой не слышал, да. А в теплое время, да, когда жара или что? Жара после дождя. Есть какая-то вибрация или что-то есть? Не особо не замечал, видимо, не присмотрелся. Ну вот смотрите, в рекомендации по поводу скрип. Это скрип. Ну, во-первых, как бы колодки, китайские колодки оригинальные, они скрипят, потому что периодически их надо вообще чистить, чтобы они скрипели, там это есть определенные нюансы. Но я вообще рекомендую применять колодки другого производителя. То есть есть тоже китайские, тоже хорошие, просто другого производителя, просто попробовать и так далее. Чтобы в них насечки были, чтобы вот это вот, где грязь копится, она туда попадала в эту насечку, чтобы она выходила оттуда и не скрипела. Это первый момент. Второй момент. Надо смотреть на состояние диска. Диски можно, краешек диска можно проточить, чтобы не скрипело. Бывает такое, что вот эта верхняя каемочка, когда выработка идет, она остается, и она начинает подскрипывать. Особенно на погоду жаркую скрипеть начинает. Это тоже надо посмотреть. То есть, если есть какие-то нюансы, надо ехать в сервис, все это убирать изначально, а уж потом в конце, если в этот вопрос не решился, все-таки поменять колодки на другие, тоже попробовать. То есть тут имеет там только тыка, по-русски говоря, можно это исправить. По-другому никак, потому что диски, как материал дисков и материал самих колодок могут быть не сочетаться с друг другом. Несовместимы. Да, потому что там же находятся определенные элементы, и они, может быть, скрипять и так далее. Это какие-то мелочи, такие мелочи, но все равно. И смотреть, перекален у вас диск тормозной, либо нет. Это тоже надо смотреть. То есть надо в сервис ехать, все это осмотреть, вникать во все это, если это прям принципиально вам важно. И это исправлять. Если не важно, ну, катаемся так.